Это конфетки можешь брать, которые там, видишь, там лежат, где розовая штучка, вот там бери. С пакетика не бери. И закончи, попроси меня. Я на зеленый не забрала. Я на зеленый уже забрала. Мама, а кстати, куда будет кирпичка? Не знаю. Я просто, блин, сама-то учебники все не утащу. Что? Ага, у них делать нечего. Нужно включать. Но мне вообще учебники дают на перекличке.
всегда такое было. Ждем, пока телевизор загрузится. Ну, он типа пишет, что нет, ну, потому что Wi-Fi вообще глючит. Не знаю. На телефоне-то нормально. Да блин, мам, мы в детской же. Нет. Да я чё, блин, разбираюсь в вашем телевизоре, что ли? Так, да блин, на телефоне же это нормально. Нет. И у Саши все нормально, у всех все в телефонах, планшетах нормально. Да он всегда так. Он всегда так. Те бутерброды горели, которые ты вчера оставила, и...